Вдруг по рукам телефон на все голоса говорит: пока, пора. И пальто на гвозде, шарф в рукаве и перчатки в карманах шепчут: подожди до утра, до утра. Но странный стук зовет дорогу. Может, сердце, может, стук здесь. И когда я обернусь на пороге, я скажу одно лишь слово: нет. И опять на вокзал, и опять к поездам, и опять проводник выдаст белье и чай. И опять не усну, и опять сквозь грохот колес я послышится слово: прощай. Но странный звук зовет дорогу. Может, сердце, может, стук дверь. И когда я обернусь на пороге, я скажу одно лишь слово: нет. Но странный стук зовет дорогу. Может, сердце, может, стук дверь. И когда я обернусь на пороге, я скажу одно лишь слово: Сейчас я смотрю, многие рок-группы стали ездить, рок-клубовские, вышедшие из рок-клуба. И появилась какая-то такая коммерческая струя в этом мощная. Ездить куда? Ну, за границу стали ездить, по стране. Сказать, вот каков, на твой взгляд, разумный процент коммерции и искусства? Ну вот процент какой? Надо зарабатывать себе на жизнь и зарабатывать больше. То есть, ну, я стараюсь играть как можно меньше концертов, вот, и ездить как можно меньше, чтобы больше времени уделять, так сказать, работе или студийной, или репетиционной, или писать песни. Поэтому мы не ездим чаще, чем раз в месяц. Ну, ты же говоришь, что надо зарабатывать, а основной заработок – это концертная деятельность. Ну, правильно, ну... Нет, если мы ездим раз в месяц, нам этого хватает. Если мы ездим, играем 5 концертов где-нибудь. Ну и что будет после этой пластинки? Следующее. Уже есть что-то для нее? Ну, это совсем новое. Поэтому... Ну, видимо, есть какие-то песни, которые сюда не войдут. Пока какой-то основной темы такой не сложилось? Чего? Будущей пластинки. Нет, не могу говорить о будущем. Я думаю только о сегодняшнем дне. Чего тебе не хватает на сегодняшний день жизни? Я не думаю об этом. То есть я не думаю о том, что вот этого мне не хватает. Я так... Но песни ты пишешь? Ну, так вот там все об этом и есть.